Первый четверной есть. Вот на тренировке получается же. Это что такое было? Вообще не оттолкнулась ногой. Какой-то непонятный прыжок получился. У Даши, к сожалению, нюансы организма. У нее на тренировках я тоже много раз замечала, что идет кровь из носа. Как у тебя так получается сделать 2 четверных тупо, и на ЛЦ просто ты даже не попыталась оттолкнуться? Ну, так Хватит язвить. Так и получилось, не знаю. Я вообще еще перед тренировкой немножко стрессанула, потому что я первая катала, и мне нужно было быстро размяться, за 6 минут все успеть, а лед новый, мы еще после перелета прилетели в 4, я уснула в 7, короче, смогла немножечко поспать, но я думаю, что это немного сказалось на моем состоянии, то, что я пришла на тренировку немного. Вот. Прострация такой. Такая. Но после проката уже прям пришла в себя. Я надеюсь, все заценили, как я лодку вставила перед. Да, вот я про это и хотела тебя тоже спросить, потому что я знаю, что и на тренировках тебя беспокоит эта проблема. Как с ней справляться и насколько она тебе мешает в тренировках? Ну, иногда мешает, но я научилась с этим справляться, так же, как и сегодня. Я просто себе салфеточку делаю. Ну, у меня просто всю жизнь течет кровь из носа. Я пока не знаю, как с этим то есть это не бороться. давление после четверных прыжков? Ну, уж точно не буду. Или это у тебя с самого У детства? меня прям с самого-самого детства. А врачи что говорят? Ты по-любому пыталась бороться с этой неурядицей? У меня есть, я заметила за последние 2 года, отметила для себя, что у меня как будто периодами она течет. Чаще всего, ну, наиболее часто течет осенью и весной, и еще в периоды, когда я немножечко заболеваю. И вот как раз недавно я простудилась чуть-чуть. Возможно, из-за этого еще. В Казани у тебя случилась такая неприятность. После падения заболела спина, что даже просто на интервью ко мне пришла вот в таком состоянии, не могла ни ходить, ни сидеть, ничего, мне кажется, правда? делать. Ты восстановилась? Да, все сейчас хорошо. Спину полечила. Я надеюсь, что она меня не будет беспокоить сейчас на этих соревнованиях. Если что, я уже подготовилась. Я как минимум морально точно буду к такой истории готова, но надеюсь, что не повторится. Но я после Казани приехала, и меня спина не беспокоила, у меня просто как будто небольшой такой спад пошел в тренировочном процессе. Но... Тебе дали чуть-чуть отдохнуть? Ну да, мы после Казани отдохнули денечек, потом еще там был выходной. Сейчас перед отъездом все снова на круги своя. Нормализовалась. Да. Цели на эти соревнования? С настроением чисто откатать короткую программу и откатать произвольную лучше, чем в Казани. Ну вот как минимум надо делать уже первый четверной точно. Что-то я в Казани не сделала. Да, надо сделать. Все, давай. Я тебе желаю успехов. Спасибо. Мне всегда нравится, когда на арене открыты окна, чтобы был вид на улицу. Потому что когда ты постоянно в замкнутом пространстве, кажется, что жизнь проходит мимо тебя, а тут хотя бы ты можешь посмотреть, что творится на улице, хотя бы какая погода там. Как твое состояние душевное сейчас? Ну, такое хорошее. Приехала наслаждаться. А раньше, мне кажется, у тебя был другой настрой. Мне кажется, это связано с окружением, с атмосферой, в которой ты находишься. Вот. Тем более Петербург, он такой спокойный. Вот. Кажется, он тебе очень идет. Спасибо. Но я по Москве скучаю, конечно. Потом приедешь. Вот когда все сделаешь, все свои дела. Кстати, о них. Вот какая твоя самая высокая цель? Чтобы у меня была очень долгая, яркая карьера. Яркая в хорошем смысле, не в плохом. И чтобы было много побед. Много побед. Да. Чтобы без травм. Ой,
этом Вот сезоне это мне, я слава всем богу, желаю, искренне. В этом сезоне, слава богу, пока что у меня все хорошо. Тьфу, да, обязательно. Я надеюсь, что это так и будет. А по жизни? Быть счастливой, здоровой, чтобы путешествовать, завести хорошую семью, добрую, чтобы все было хорошо, в общем. В Питере где тебе больше всего нравится гулять, отдыхать? Каток, дом, каток. Ну нет, ты вообще нигде не была, что ли? Ну, особенно, когда ты готовишься, там, ну, неделю-полторы, я точно мало гуляю, потому что я могу что-то подхватить, заболеть, вот. Часто, обычно бывало. На стартах я заболевала, поэтому сейчас очень аккуратно с этим. Одной как-то гулять скучно, поэтому я мало гуляю. У меня есть лучшая подруга, с которой я бы с радостью погуляла, но она у меня в Москве. А Лиза? Скучаю. Ты потому что... Лиза у меня больше как наставник, как тренер. Мы даже, мне кажется, когда на тренировках и в раздевалку приходим, тоже у нас меняется атмосфера такая. На льду одно, в раздевалке другое. В раздевалке мы можем уже о И чем-то таком. посмеяться, Да. Понятно. Но мне на самом деле как-то так не хватало такого человека, женского пола, наставника, мне кажется. Очень Ну, то есть, хорошо получилось, да, что Лиза начала такую свою деятельность, карьеру. То есть по жизни она тоже тебе помогает, там, с парнями, вот это все? Обсуждаете, скорее всего? Ну, я вообще с этой темой ну, не люблю с кем-то так обсуждать, это все так. Ну, личное, Да, не это. публичное. Ну да. О, Господи, слышала имя Алины, приготовиться Алине, слава богу, Горбачевой, а не мне. Сразу сердце. Тык-тык-тык-тык-тык. Ну, Алина, знаете, такая звонкая прям. Есть такая фраза, которую можно описать форму спортсмена, звенящая. Вот у нее именно такая сейчас. Я видела четверные прыжки. Как давно ты их восстановила и увидим ли мы их на соревнованиях? Увидите обязательно. Восстановила буквально 2 дня назад. Ого! То есть пойдешь на риск? Да. Я еще увидела в новостях, что ты теперь катаешься на другом катке, потому что, внимание, он теплее, чем твой старый каток тренировочный. Просто на нашем катке сломалось отопление, и там очень холодно сейчас, и мы вынуждены были где-то в другом месте кататься. Вот пару дней катались не на нашем катке. То есть для тебя важно, чтобы было тепло. Вот, допустим, как сегодня на катке, это приемлемая температура? Да, это приемлемо, конечно, прохладно. Но было холодно, друзья. Да, Замерзла. прохладно, но как бы в целом терпимо, нормально. А у нас на катке там вообще +2, поэтому совсем холодно. В такой температуре сложновато готовиться, мышцы быстро замерзают, сложнее прыжки прыгать, и можно легко получить травму. Поэтому лучше кататься на теплом катке, особенно перед соревнованиями, когда надо накатывать программы вот, и править технику каких-то прыжков. Волнуешься ли ты на первой тренировке? Перед прошлыми соревнованиями в Москве я очень сильно волновалась и на первой тренировке, и на второй тренировке, на самом старте. Сейчас намного все спокойнее, немножко присутствует волнение, но в целом как бы довольно спокойно все прошло, и я спокойно была перед тренировкой. Немножко сонная, возможно, из-за этого так эмоции чуть-чуть сгладились, но в целом уже намного спокойнее на этом старте, чем на том. Я охарактеризовала твою форму как звенящая. Как ты сама чувствуешь? Потому что у тебя как будто никаких проблем нет, максимально легко делаешь все элементы, нет такого, что такое... Не, форма в тяжести. целом хорошая, правда, она нарабатывается уже лучше после травмы, потихоньку все лучше. Но не самая моя звенящая, конечно, но мы к этому идем, чтобы к чемпионату России как раз была звенящая форма. Сейчас ничего не беспокоит? Или что-то Ну, есть? как всех спортсменов, всегда что-то беспокоит. Конечно, есть такие травмы, которые, к сожалению, часто Спина? присутствуют. Да, спина болит, в том числе вот колено недавно упало. Так очень неприятно, но ничего, справляемся. Какой план восстановления у тебя? Сейчас понятно, я... что поспать просто, Да. допустим, сейчас сколько, где-то в 5 часов вечера, да, и сейчас не вариант ложиться спать. Сейчас еще рановато, да. И вот поведу Рокси к грумеру. Сегодня у нее спа-день. Вот, сама тоже погреюсь в баньке и потом отдыхать, спать. То есть тебя не расслабляют мышцы перед Расслабляет, но соревнованием? я как бы
чувствую, когда уже тот момент, когда все, хватит, надо выходить, а когда еще нужно подрасслабиться. Мгм. То есть это не для того, чтобы похудеть, а просто чтобы Нет, расслабить чтобы мышцы? расслабить мышцы, да, особенно после самолета, они такие немножко как вязкие, и вот в бане такая лишняя жидкость выходит в целом, и мне нравится такой тонус поддерживается. Держи свою поддержку. Да, Мы тебя тоже будем Спасибо. поддерживать на этих соревнованиях. спасибо. Успехов тебе. Спасибо большое. Как я рада видеть Соню на льду. Что произошло? Расскажи нам, почему тебя не было. Если бы я еще сама знала. Ну, была череда непонятных травм, смен коньков, 3 пары я поменяла, в итоге у меня черные покрашенные в белые. Вот. Ну, в общем, были некоторые проблемы, из-за этого пришлось переносить, и даже на этот не было плана ехать на этот этап, потому что я вышла совсем недавно тоже на лед, и как-то получилось начать катать программу, пошло, и тренеры сказали, что можем попробовать поехать, почему нет, зачем пропускать, если как бы, в целом можно. А в чем проблема вот этих коньков? Потому что и у Адели Петросян та же самая проблема, и у Не тебя было теперь. размера. Я сначала в начале сезона каталась на пианах более маленького размера, белых, потом поменяла на риспорты. На риспортах я никогда в жизни не каталась, но у меня там были проблемы со стопой, поэтому, в общем, сказали попробовать пошире коньки, поменяла. Опять заболела стопа. Поменяла на Аура. Это новая модель, она очень необычная. Стопа стоит вот практически как на высоком каблуке, тоже не особо подошло. Пришли, искали размер, опять белых, идеи не было. Купили черные, купили краску. Позавчера красили. У тебя какие-то Суматоха какая-то вообще. какие-то эмоциональные качели. Ну да, если честно, тебя были. иначе и не назовешь. Скажи, пожалуйста, про твой настрой, твои цели на этот заключительный этап. Постараюсь получить удовольствие, покажу то, что... Надеюсь, что покажу то, что Не я... надеюсь, а надо. Ну и в целом счастлива находиться на этой арене. На ней был чемпионат России, у меня очень хорошие воспоминания отсюда. И в целом атмосфера тут очень спортивная такая, всегда в Омске. Уже 4-й раз. Вот, поэтому нравится мне тут выступать. И просто буду получать удовольствие. Такой А план. мы будем получать удовольствие от твоего катания.